Это программа «Донбасс Реалии» в студии «Радио Свобода» в Киеве. Алексей Мацука, приветствую вас. Введение внутренних украинских санкций по отношению к оккупированным районам Донецкой и Луганской областей привели к появлению пропускного режима и ограничения поставок украинских продуктов в Донецк и Луганск. Немедленно появились группировки контрабандистов, которые, нарушая запреты и правила, пересекают линию разграничения и доставляют продукты питания в оккупированные районы Донбасса, а назад вывозят уголь. В начале сентября в Луганской области при выполнении задания по борьбе с контрабандой через линию разграничения украинская мобильная группа попала в засаду. Погибли волонтеры, сотрудник фискальной службы, четверо бойцов в ИСУ получили ранения. Происшествие квалифицировано как теракт. Не дождавшись официальных итогов расследования, глава Луганской областной военно-гражданской администрации Георгий Тука обвинил военных, которые уже год удерживают позиции в счастье. Сами же бойцы 92-й уверяют, что мины и снайперские пули, из-за которых погибли волонтеры и фискальщик, предназначались вовсе не борцам с контрабандой, а им самим. В скандальной теме разбиралась Виктория Ковалева. Георгий Тука обвинил 92-ю бригаду в причастности к расстрелу борцов с контрабандой. Такими заголовками запестрили интернет-издание в конце прошлой недели. О самом расстреле сводной мобильной группы корреспонденты Донбасс-Реалии узнали 2 сентября, спустя несколько часов после инцидента. Сегодня в 6.30 ехала машина с фискальной службой и попала в засаду. В общем, получилось два, два человека двух двухсотых, один трехсотый. Так так получилось. Работа диверсионно-разведывательной группы. Сводные мобильные группы по борьбе с контрабандой на линии разграничения действуют уже около двух месяцев. Для эффективного контроля и взаимодействия группы укомплектовывают из сотрудников разных служб. СБУ, прокуратура, там, фискальная служба, пограничники и так далее, которые все друг другу помогают и друг друга немного контролируют. Также со стороны волонтеров, каких-то там тоже опытных, проверенных вводятся люди. И все вместе там, за счет этого достигается синергетический эффект порядочности, когда все друг другу доверяют, все честные. Вот. В общем, получается неплохо. С появлением в прифронтовой зоне борцов с контрабандой ее поток резко сократился. Увеличились и ставки разрешения неофициального провоза на неконтролируемую Украиной территорию. Если до этого бюджет на пересечение линии закладывался там фуры там 20 тысяч гривен то после начала работы мобильной группы он уже вырос там до 200 тысяч гривен ну, это, в принципе, тоже какой-то показатель. Бывший айдаровец Андрей, как волонтер, на Счастинском направлении работает в составе сводной мобильной группы по борьбе с контрабандой. В начале сентября взял отпуск, чтобы проводить ребенка в школу. Если бы не день знаний, в машине, которая попала в засаду, мог бы оказаться и он. Что такое контрабанда? Это редко, когда это человек с рюкзаком, ползущий по горной тропе в обход там, секретов и блокпостов. В основном это машина, которая едет там в нашем случае до речки или до моста, вот, по дороге на ее груз содержимое закрывают глаза, вот, она доезжает до речки и там перегружается на другую сторону. Съемочная группа «Донбасс Реалии» снова отправляется в счастье. На сей раз, чтобы найти фуры с контрабандным грузом. Это отрезок трассы на Вайдар-Счастье. Дорога пустынная, по ней в основном передвигается только военная техника. Гражданских машин здесь очень мало, но ну а фур нам в пути вообще не удалось увидеть. 92-я бригада утверждает, сухопутного пути для автотранспорта на Счастинском направлении не осталось. А объемы, которые можно провести через переправу, смешные. Где пункты пропуску? Как можно приехать на ту сторону? Це міст, фасад, який упакований так, що там тільки птиця може перелетіти, тому що там просто неможливо рух. На Трохізьбі міст взірваний. І на Лобачево там просто їде лодочка, де люди можуть кібашу перевезти на ту сторону два мішки картоплі. Чи ящик помидор, который вы вырастили сами, оба сейчас такие подивные. Подтверждает это и волонтер Андрей. Мы, конечно, делаем большое важное дело, да, но, но вряд ли настолько, чтобы нас за него убивали только за это. Да. То есть те суммы, которые там, фигурируют в контрабанде, они, с нашей точки зрения, вряд ли стоят человеческих жизней. Но... Возможно, кто-то подумал иначе. А вот другой отрезок пути. Через блокпосты в районе Лисичанска ежедневно проходят десятки грузовых машин. Везут продукты, лес, спиртные напитки. По документам все едет в прифронтовую зону. Андрей уверяет, этот механизм незаконного провоза товаров на оккупированную территорию хорошо отлажен. Понять, что это контрабанда, можно только на финальных блокпостах. До этого груз по факту и по документам передвигается на контролируемой Украиной территории. Дивимся, куда он везет. На входе дивляться полностью товары, в их до накладных, которые провозятся. Дивляться товар, весь, чтобы не было фальсификатов, не было контрабанды. Точно так, таким же чином даемся кто, товары, которые находятся с той стороны, на въезде в КПВ. А у вас продукты хорошования? Да, это продукты крымская. На финальных они четко видят, что это груз, который ушел на другую сторону. Да, те, которые стоят на, там, дальше в тылу, ну, возможно, разные варианты. Кто-то закрывает глаза, вот, кому-то показывают подложные документы, что это груз идет там. Где-то поблизости. Поддельные документы это, ж, это это настоящие документы от какой-то фирмы со штампом, ну, что Груз едет куда-то в этот район. Да, то есть его, никакой эксперт его не отличит. Он по поддельный по, по, по духу, а не по, там, по бумаге, по печати или там, по водяным знакам. После громких заявлений Георгия Туки комментировать инцидент под Лобачева в прокуратуре СБУ и милиции отказались. Более осторожным в комментариях стал и сам Тука. Нет, простите, пожалуйста, я дал Написал. слово, я не буду давать комментариев. Работает следственная группа, в состав которой включены практически лучшие специалисты, которые есть на Украине из разных силовых ведомств. Поэтому я никаких комментариев давать не буду. Сами же армейцы уверены, что резкие заявления главы Луганской области явно играют не в пользу Украины. Раз из кредитуйте, что давайте приберем Камбрига, давайте приберем 92-й брат, и что, и сдамо еще парам счастья? Кто сейчас користуется в обществе доверием? Это волонтеры и армия. И это правильно. И что они хотят сделать? Они хотят просто рассварить волонтеров, І армію. Перша хвиля, друга хвиля, третя хвиля. Зараз в армію стояли черги, хоча б добровольці йшли, а зараз ви що заганяєте їх майже насильно в армію. Це що ви ще далі продовжуєте дискредитувати армію? Для чого ви це робите? У нас вже стільки тут було команд різних і прокуратура, і СБУ, і фіскали. Господи, кого тут тільки не було? Мене тільки, от, значить, тут от, таке питання, отут, значить, контрабанда їзде. Господи, да запустіть ви безпілотник, и проконтролюйте, и как тут контрабанда езды. 7 сентября 92-я бригада отметила годовщину своего пребывания в счастье. На сегодня это последнее подразделение, которое контролирует город практически с момента его освобождения. Батальоны «Айдар» и «Золотые ворота» со счастья выведены. Виктория Ковалева, Петр Ковалев. Для Донбасс-Реалии. Радио «Свобода». На связи по скайпу со студией программы Донбасс-Реали волонтер Родион Шавкашитный, который курирует мобильные группы в Донецкой области. Родион, добрый день. И Вопрос у меня к вам относительно ситуации с расстрелом сводной мобильной группы возле счастья в Луганской области. Сталкивались ли вы с подобными происшествиями и как можно это прокомментировать? Мы сталкивались, не то чтобы регулярно, но периодически такое случается. А, ну, расстрел нет но какие-то конфликтные ситуации на блокпостах или где-нибудь там в селах вдоль линии разграничения, они случаются. Скажите, а и в чем там, заключается эта и... ситуация на блокпостах? Вы имеете в виду блокпосты украинской, украинской армии? Да, конечно. Ну, естественно, с какой еще армии там? Ну, то есть вы, вы имеете, имеете виду, в виду, что... Армия была, мы не разговаривали Вы имеете в виду, что на этих блокпостах каким-то образом возможно пересечения для проехать, того, чтобы контрабанда попадала? Проехать. Как это происходит? Не дают проехать, объясняют э, тем, что нет у них приказа от командования нас пропустить. Что такое сводная мобильная группа? Сводная мобильная группа имеет широчайшие полномочия на своем участке. То есть вот такие вот разговоры о том, что нет приказа на проезд, они никого не интересуют. Мы проезжаем туда, куда считаем нужным проехать. И это было доведено до всех. И когда кто-то на блокпосту начинает такую вот перенести, что, мол, нет приказа, это понятно, что не просто так. В целом мы все равно проезжаем, и потом мы обнаруживаем там перегруз или разгруз грузовиков, кур и так далее. Потом, естественно, мы возвращаемся, начинаем задавать вопросы, собственно, как это произошло. Человек, как правило, начинает включать заднюю, что-то там объяснять, неправда, я не знаю, о чем я говорить, и никто меня тут не перегружает. Вы же понимаете, тут надо доказать. Даже мало за руку поймать. Вот я это вижу, да, члены мобильной группы это видят. Мы человеку об этом говорим, что вот ты, прямо его обвиняем в том, что он занимается этим. Доказать это сложно. Скажите, а какие товары в основном попадаются вам, когда вы разные. уже видите? Товары, ну, любые, разные товары. Это же вопрос не в том, как перевод это вопрос в стоимости. Если он в Украине стоит там столько, то там, э, на оккупированной территории, он будет стоить раза в три примерно плюс-минус дороже. Поэтому таскают туда, собственно, что могут. В основном чаще другого это мясо, там окорочка или мясо. Ну и алкоголь, конечно, тоже. Скажите, а какие меры безопасности все-таки предпринимают члены сводных групп для того, чтобы себя обезопасить от возможных провокаций либо нападений? Ну самая главная мера безопасности это бронежилет. Ну, вот мы в бронежилетах есть. Какие еще мы можем меры безопасности у нас есть? транспорт, у нас есть количество ВДВшников определенное, которые сами ездят Там, на Хаммере, например. Вот и все меры безопасности. А больше мне сказать просто не могу. О том, какие контрабандные украинские товары мы можем найти в Луганске, в сюжете нашего журналиста из оккупированного областного центра. Ассортимент товаров на рынках и в магазинах Луганска нельзя назвать скудным, но украинской продукции стало в разы меньше. Полностью исчезли минеральная вода, соки, сыры, молочная продукция, алкоголь. Их заменили более дорогие товары из России и Беларуси. Ну, много, конечно, дефицита, не так, как до войны, но достаточно продуктов, чтобы прожить. Нет, нет, вот только сыр не очень хороший, украинский сыр был лучше. А так все продукты хорошие белорусское масло хорошее. Цены совсем другие у нас кстати. Мы то прекрасно понимаем, что товары с России, с Беларуси, это все уже идет. И растаможка уже у нас год назад немножко подешевле Ну и с овощами у нас, конечно, в магазинах с овощами не очень. Из-за того, что блокада, все же мы ни клубники, ни, ни, ни малины вдоволь, не малины, ни, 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 ни тех же огурцов столичных помидор, трехъездинских тоже самое. Вот в этом плане вот в этом плане овощи. Все есть. Да, все есть. Да, мороженое все, любого хватает. вида. Все хоть что хотим, берите. Все, да. все есть, его хватает. Много выбора мороженого. Все, что хочешь, можешь купить в магазине. При желании на луганском рынке можно найти популярные конфеты фабрики «Рошен». Цена на них не сильно отличается от украинской. Например, килограмм конфет «Каракумы» на большой земле стоит 130 гривен. А в так называемой столице ЛНР – 150. Наценка небольшая. Но таких примеров очень мало. Украинская продукция обычно стоит, как заграничная. Реализаторы не на камеру жалуются. При провозе товаров на таможне требуют огромные суммы. Поэтому возить продукты и промтовары из Украины уже невыгодно. Куда проще сгонять в тот же Ростов или Воронеж и без лишних проблем до себя привезти то, что хорошо продается. А жители Луганска за год уже научились обходиться без привычных для себя товаров. С более дорогих перешли на более дешевые. Научились пользоваться уже тем, что имеется. Мама, а как это Поэтому скучать зачем-то не приходится. А Просто... Привыкаем к другой жизни, пользуемся, обходимся тем, что, то, что есть. Человек привыкает ко всему. Но невкусное белорусское масло, не обилие дорогих российских товаров не подняли качество в жизни в Луганске до довоенного уровня. очень дорого. Хоть взять в гривнях, хоть взять на рубли. Ну, все очень дорого. Пенсии маленькие, если хватает. Оплата за квартиру огромнейшая. Ой, говорят, что там что-то будет лучше. Лучшего ничего. Я не жду этого. Николай Самарцев, Андрей Дегтяренко. Для Донбасс-Реалии. Радио Свобода. Родион, как Вы считаете, насколько эффективна Ваша работа по противодействию контрабанды в оккупированные районы Донецка и Луганской областей? Ну вы слышали, да, недавно э, губернатор Луганской области Георгий Тука э, сказал, что это примерно на 70-75% упала контрабанда на те территории. Подсчитать это, конечно же, очень сложно. Я могу судить только по личным наблюдениям. Если, к примеру, в первый день, когда мы заехали на свой сектор э, грузовиков, фур, э, их было немерено просто их мы, не успевали возвращаться за ними. Сейчас, например, ночью мы ездили, мы ни одной газельки даже не нашли. Днем, вот, утром уже буквально видели, несколько задержали, развернули, кого-то оформляем. А, ну, очень, очень существенно упал. В принципе, не в том дело, что мы всех переловили. А, очень многие боятся. А, с Горловки, например, люди боятся ездить, потому что не хотят рисковать своим транспортом. Вы слышали? месяца два назад были странные случаи, когда транспорт контрабандистов горел. Люди тоже об этом слышали. Они не хотят рисковать своим имуществом. Многие ждут, выжидают, когда же эта вся вот затея с мобильными группами закончится. И, в принципе, ну, есть такое мнение, что это ненадолго все. А кое-кто просто скажем так, переключил свой род деятельности с украинских товаров на российские. Мы вчера задержали он называет себя предпринимателем Состаханова, то он нам рассказывает, что если раньше украинские блокпосты проходили там за пачку сигарет за бутылочку пива, то сейчас это очень существенные деньги, и возить Украины на оккупированную э, территорию товары нерентабельно. проще взять э, на границе с Россией там где-то товары накупить, хоть они хуже качества, но рисков меньше. Что вам известно Ничего. о ситуации в ходе расследования, которое произошло дело с расстрелом? Ничего. Я знаю, что идет расследование, но чего-то большего, чем там, тот же Тука сказал или другие социальные источники, я сказать не могу. Идет расследование, но мы все надеемся, что оно, скажем так, завершится хотя бы. А, можно ли сказать э, точно, ваши мобильные группы находятся в рамках украинского закона, либо это все-таки какая-то пока что нерегламентируемая деятельность, которая требует дополнительной, дополнительного урегулирования? Ну, я не могу на этот вопрос ответить. задать его, не знаю, Порошенко, перекован, mm -hmm. можно? Можно а, ли сказать... Все, люди, Все сотрудники мобильной группы, они все а, тут гражданских нет? Тут нет людей, которые туристы или еще кто-то. Они э, на то они называются сводными мобильными группами, что это и СБУ, и прокуратура, и фискалы, и ВСП, и просто милиция. Понимаете? То есть как эти структуры находятся в рамках украинского закона. Можно ли сказать, что противодействие со стороны вооруженных сил Украины носит системный характер в работе мобильных групп? Да. И каким-то образом вы пытаетесь защитить свою работу перед чиновниками и перед Министерством обороны? Что вы имеете в виду? Уточните вопрос. Я имею в виду, что пишутся ли какие-то письма, запросы, может быть, депутаты да, лоббируют ваши театре. интересы. Я понял, я понял. В принципе, скажем так, в деталях о ситуации, кто должен, знает, знает. Я надеюсь, что работа по этому поводу идет, какая-то в том числе законодательная, по результату будем смотреть. Но относительно всех вот таких конфликтных ситуаций, они бывают, чтобы вы понимали, стоит мобильная группа, в засаде, к ней подъезжает БМП, вооруженные солдаты выходят, их просто выгоняют оттуда, говорят, что ну, обосновывают это как-то. Когда начинается выяснение с ВСП, в том числе и военной прокуратуры, оказывается, что никакой командир такого приказа не давал, все сводится в итоге на, ни, ниже по рангу. И так, вот, и так дальше. Кто-то нас не пропускает, говорят, что в селе боевые действия проехать нельзя, но мы же все равно проезжаем. И там наблюдаем уже моменты с перегрузами, а потом они говорят, не знаю ничего, мне приказ поступил, от кого не знаю, ну, вот так вот, дурачка включает. Все эти моменты, они доносятся до штаба, до руководства, до структур. По нашим данным, в Донецке сегодня продается порядка 20%. Украинская продукция в супермаркетах. Можно ли сказать, что это все и есть результат контрабанды? Не знаю, наверное. Украинская продукция туда поступает же а, не с одной стороны. Донецк, он там серп. Там из Бугаса можно заехать, из Маринки. А, например, на Маринке, я знаю, там, а, назовем это ручеек такой. То есть не то чтобы машинами, но гражданские на велосипедах, на мотороллерах распускают там, таким образом, кстати, даже и фуры разгружают. Фура проехать не может. нанимаются люди, которые за день ее вот так вот разгружают, перегружают. То же самое есть и в Верхнем ручеечек. Подъезжает машина, с нее гражданские мелким транспортом или на велосипедах, или на кровчучках пускают это все на ту, сторону, на, ту сторону. Сделать ты ничего не можешь, потому что, в принципе, ну, человек несет какую-то там еду. 50 килограмм на себе может спокойно таскать. вот так вот они перегружают это все. Естественно, так каким-то боком оно все и попадает. Как думаете, как долго будет необходимость в работе таких сводных групп, в которой вы сейчас состоите? Я очень надеюсь, что вот с открытием логистических этих центров, мы их базарами называем, необходимость пропадет. Почему? Потому что э, любой человек сможет заехать на этот логистический центр и по украинским ценам купить э, себе необходимую продукцию. Э, то есть не будет необходимости таскать турами туда, чтобы там зарабатывать. Э, надеюсь, это сработает. А в принципе, если не сработает, то наша группа никто не снимает, мы остаемся работать на секторе. Поэтому подстрахуем. Спасибо, Радион, за участие сегодня в программе Донбасс Реали. А нашим зрителям предлагаю подписаться на наши социальные сети, а также получать новости на сайте Радио Свобода. Сегодня на этом все. До свидания.